Стук, стук, ой-ой-ой, постучался кто-то мне в дверь. Стук, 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 кто-то мне постречался во мне. А ну давайте споем, а? Красивая девушка, давайте споем. Струны, провода, ток по рукам, телефон на все голоса говорит пока. Пора. И пальто на гвозде, шарф в рукаве и перчатки в карманах шепчут: подожди до утра, до утра. Но странный стук зовет дорогу. Может сердце, а может стук в дверь. Может. И тогда я обернусь на пороге. Я скажу одно лишь слово: верь. И опять на вокзале, и опять к поездам, опять проводник выдает белье и чай. И опять не услуги, и опять сквозь проходы клеш мне послышалось слово «прощай». Прощай. Странный стук зовет в дорогу. Может сердце, может стук в дверь. И когда я обернусь на пороге, я скажу одно лишь слово: верь. Но странный стук зовет дорогу. Может сердце, а может стук в дверь. И когда я обернусь на пороге, я скажу лишь слово «верь». Я скажу слово «верь». Йо-йо-йо-йо-йо-йо, е-е-е, гали-гали. Я скажу одно слово «верь». Это, наверное, песня с брата или с сестры. Слушайте внимательно. Внимательно, внимательно, спасибо.